Выставка «Россия. История без слов» представляет живописные, скульптурные, декоративно-прикладные работы и архитектурные проекты выпускников и преподавателей известного в Перми и регионе уникального художественного вуза – Уральского филиала Российской академии живописи, ваяния и зодчества Ильи Глазунова. На протяжении более четверти века Уральский филиал возрождает традиции высокого реализма и академической школы. В первом зале представлены темы принятия Русью православия и христианизации Урала и Прикамья. Это живописные работы и работы декоративно-прикладного искусства. Знаковой личностью в этот период был Стефан Великопермский, великий миссионер, видный просветитель XIV века. Именно он является основной фигурой ряда художественных произведений. Этот зал сформирован большими дипломными работами выпускников филиала. Их объединяет интерес к ключевым событиям в истории России, включая создание грандиозных архитектурных комплексов. Рождение храма. Нестеренко Александр, руководитель Нечиухина Татьяна. Свою дипломную работу я посвятил Киевской Руси, конкретно князю Ярославу Мудрому, который построил замечательные православные храмы. В основе картины принятия Ярославом проекта постройки храма Софии Киевской. Этот храм дошел до нашего времени перестроенным в конце XVII века, но существует несколько его реконструкций. Я выбрал реконструкцию архитектора Михаила Каргера. Именно такую модель подносят Ярославу древние архитекторы во главе с греческим зодчим. Благословление Сергия Радонежского Дмитрию Донскому, Фомичев Алексей, руководитель Коваленко Тимофей. Событие, изображенное на моей картине, происходило в сентябре 1380 года. Перед сражением на Куликовом поле князь Дмитрий Донской получил от своих разведчиков известие, что Мамай, несомненно, идет на Москву со своей ордою, по что не спешит, ожидая с одной стороны уборки хлебов, чтобы ими воспользоваться для прокормления своих войск, а с другой стороны подхода Егайла. Это известие заставило Дмитрия еще более ускорить свои сборы. Тем войскам, которые не успели прийти в Москву, велено было следовать прямо в Коломну. Сам же Дмитрий вместе с братом Владимиром и боярами отправился помолиться в Живоначальной Троице, в храм святого Сергия, и принять его благословение. Святой Сергий не только благословил его на предстоящий великий подвиг, но и предсказал за трапезой конечное погубление Мамаю, а Дмитрию помощь небесных сил и милость и славу. Первая коллекция Эрмитажа. Калиновская Екатерина, руководитель Нечиухина Татьяна. Хотелось написать интересную, яркую, нарядную, многофигурную композицию. Меня привлекают богатые интерьеры, роскошные наряды, вообще дух того времени создания Эрмитажа. Вскоре после вступления на престол в 1762 году Екатерина II начала активно приобретать не только отдельные картины, скульптуры, но и целые коллекции, покупка которых обходилась в десятки и сотни тысяч. Этого требовал престиж государства, Россия должна была стать вровень с цивилизованной Европой. Петр Великий, Вахрушев Станислав, руководитель Нечиухина Татьяна. Портретный жанр всегда меня привлекал, именно поэтому героем моей дипломной работы стал Петр Великий. Личность его не оставила меня равнодушным. Царь Петр взломал вековые традиции, его реформы поставили Россию в один ряд с великими европейскими державами. Он создал мощную армию и флот, заложил фундамент для развития науки и культуры. Российский император покоряет своей энергией, целеустремленностью и мощью.
Этот зал посвящен теме развития искусства, Серебряному веку. Флагманом продвижения русского искусства на Западе был, безусловно, Сергей Дягилев, чей ростовой портрет есть в экспозиции. Художественное сообщество, которое было ему созвучно, представлено в работах «Кафе поэтов», «Музыкальный вечер» у Саввы Мамонтова-Абрамцева, а также в скульптурных композициях таких великих культурных деятелей, как Анна Ахматова, Антон Чехов. Этот зал посвящен истории Урала. Красота природы, представленная в пейзажах, знаковые события, династии и фигуры, с которыми неразрывно связан регион – Демидовы, Строгановы, Татищев, Ермак. Рождение Никиты Акинфеевича Демидова, Нечиухина Татьяна, руководитель перевалов Лев. Реальное историческое событие по замыслу автора превращается в красивую поэтичную легенду, наполненную символическими смыслами, аллегорическая история вне времени, которая воспроизводит библейскую тему. Как отмечает сам автор, Демидовы, знаменитая и черным злом, и светлыми деяниями династия, началась в пору новой истории нашего государства. Акинфий – самая колоритная и интересная фигура в роду Демидовых. Его по праву можно назвать одним из первых сподвижников Петра. В 1724 году, 8 сентября, у Акинфия Демидова родился сын Никита во время путешествия родителей по реке Чусовой. На берегу до сих пор в честь этого знаменательного события стоит каменный крест. Ермак, Гемадиева Равиля, руководитель Нечиухина Татьяна. Меня привлекают личности и деяния Ермака, происходящие на фоне суровых пейзажей Сибири. Что двигало Ермаком и давало ему столь могучие силы? Ведь даже просто пешком или по воде пройти то, что прошел Ермак с имеющимся в то время снаряжением, уже подвиг, а с учетом всех остальных обстоятельств просто чудо. В самом общем плане силы такого уровня заключены в духовности, в смыслообразующих основаниях жизни человека, без которых все зыбко, без которых не обустроить ни личную жизнь, ни семью, ни государство. Очевидно, что таковые у Ермака Тимофеевича были. Освоение Сибири сыграло исключительную роль в истории русского народа. Именно поэтому поход Ермака, положивший начало присоединения Сибири к России, является значительным историческим событием. В этом зале представлены работы, посвященные истории XX века. События, на которые наложили свой отпечаток революции, войны, технический прогресс.